10 советов для стильного ремонта. Забудь про одну люстру, нужен сценарий света. Это треки, споты, уютный бра. Плитка, только крупный формат или аккуратный кабанчик. Никаких квадратов 60 на 60. Сейчас такое кладут только в больницах. Пластиковый плинтус в мусор. Меняем на теневой профиль или дюрополимер в цвет стен. Двери берем в потолок, они визуально вытягивают пространство. Подоконники из керамогранита или агломерата вместо дешевого пластика. Пластиковую вентрешетку в санузле меняем на металлическую, скрытого монтажа. Шторы вешаем строго от стены до стены и от потолка до пола, а не лоскутом на одно окно. Никаких душевых кабин, только лаконичная душевая, отдельно зона с трапом. Лофт и кирпич уже уходят. Сейчас в топе ваби-саби, джапанди и мягкий минимализм. Ну и потолок, если натяжной, то только с теневым профилем.